Привет, друзья! Зима вот-вот закончится, а весна уже стоит на пороге. Мне хочется поделиться с вами стихотворением Федора Тютчева. Зима недаром злится, прошла ее пора. Весна в окно стучится и гонится двора. И все засуетилось, все нудит зиму вон. И жаворонки в небе уж подняли трезвон. Зима еще хлопочет и на весну ворчит. Та ей в глазах хохочет и пуще лишь шумит. Взбесилась ведьма злая и снегу захватя, пустила, убегая, в прекрасное дитя. Весне и горя мало, умылась в снегу и лишь румяней стала наперекор врагу. If you don't want to miss the next part of subscribe and press like. Thank you for watching me. Bye-bye.